Східноукраїнський національний університет імені Даля завершив цьогорічну вступну кампанію для іноземних студентів. У цьому напрямку заклад вже має певні традиції та власні навички роботи. Хоча цього року процес прийому іноземців на навчання дещо змінився. Появилася у нас можливість приймати їх два рази в год на навчання. тобто до 1 ноября і до 1 марта. На текущий момент в Асточноукраїнському національному університеті імені Даля. Обучается 102 иностранных студента, значит 47 из них обучается на дневном отделении. Мы осуществляем подготовку иностранных граждан по уровню или по программам, правильно сказать, специалист, магистр, бакалавр и кандидат наук, это то, что называется PhD сегодня. Значит, также мы осуществляем языковую подготовку, то есть у нас есть подготовительное отделение. Наче все э, сказане, да, позволило нам по сравнению з прошлым годом. Вот увеличить контингент наших студентів. Далека дорога не зупиняє абітурієнтів. Вони прибувають з країн Азії та Африки. Як от Філіп Стабини з Нігерії, що навчається тут вже чотири роки і зараз проходить аспірантуру. Спочатку каже, призвичаїтися було важко, Коли я приїхав сюда. Да я приїхав сюда, щоб вчитися на магістратуру. Ну, на И когда я приехал сюда, я понял, что тут да, есть много эм, преимуществ в эм, нефть инженер. В Сьеррите да, это маленький город, да, эм, мало иностранец, да, мало людей из Африки, поэтому когда я приехал сюда, для меня первый год это было очень сложно и трудно жить, потому что везде, когда везде, который, ну, везде где я ходил, да, все смотрят на меня, как я. Олень, или я из от... ну, это было сложно. И эм, это через год, тогда я решил, ну, я просто привык люди тут, поэтому сейчас мне все равно. Но раньше, когда я привык, это было очень сложно, я не мог ходить на рынок, без 100 людей, не делать так на меня, это очень сложно. Но сейчас я уже, я уже понял менталитет людей тут, поэтому я уже привык, и что мне эм, помогало, потому что я быстро учился русский язык. До початку бойових дій в університеті щороку навчалися близько двох тисяч іноземців. Їх всіх без проблем розміщали у гуртожитках Луганська, котрих у нашому місті значно менше. Проте із житлом для цих студентів проблем не виникає. У нас Не такое огромное количество общежитий, как было в Луганске, но тем не менее есть возможность для того, чтобы расстелить тех иностранных студентов, которые сюда приезжают. В этом году у нас, мы отремонтировали одно общежитие частично и продолжаем сейчас ремонт общежития на Маяковского, как раз для того, чтобы можно было не только наших студентов там разместить, но и иностранцев. Я хочу сказать, что все-таки приоритет мы сейчас отдаем для студентов наших отечественных, потому что к нам приезжают очень много детей с приграничной, так сказать, зоны и вообще с территории неподготовленных украинской власти. Поэтому мы, конечно, в первую очередь стараемся поселить таких детей. Но остается возможность и для расселения иностранцев. Для опанування іноземним студентам доступно більше сотні спеціальностей. Найпопулярніші з них – це економіка, хімія та технічні напрямки.